Ребят, всем привет! Вы на канале FIVI32. Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал, кто этого еще не сделал. Сейчас хочу одну вещь вам показать. Вчера еще все было хорошо, а сегодня что-то как-то не очень. Смотрим. Как вам? Нормально, да? Китайцы молодцы. Не знаю пока в чем проблема. Сейчас буду смотреть.